Мой кашель раздражает не только меня, но и всех вокруг. Есть один чудесный помощник при простудных проявлениях. Это смесь эфирных масел, респираторная смесь Бриз. Здесь уже собраны масла, которые работают с нашей дыхательной системой и снимают отек слизистой и помогают отхождению слизи из организма и, естественно, облегчают дыхание, снимают вот эти спазмы в нашем организме. Дышим, наносим на грудную клетку в разведении 1 каплю бриза и наслаждаемся.